Коллектив, всем привет! Сегодня, значит, будем делать RIO с вот таким повреждением. Как видим, зазор никуда не ушел, зазор как бы в норме. Есть вот небольшой залом, ну как небольшой, ну так себе. И кончик крыла, значит, помятый. Ну, его как бы пытались выровнять, ну, не пытались даже, ну, временно, чтобы можно было багажник закрыть, бампер накинуть, так его. Машина, походу, была куплена в Москве у дилеров. Машина сама 20-го года, вот здесь тоже есть, вот видите, залом. Ну, его просто форму привели, так делать не стали. Ну, для продажи, для выставки. Вот так, значит, выглядит у нас внутренняя сторона. Вот гармошки. Значит, здесь я смотрел, есть небольшая как бы впадина, и вот здесь какой-то залом есть. Вот она тоже, а это еще не заметил. Смотрите, острый угол. Так, значит, что у нас? Багажник у нас, в принципе, закрывается, но не на своем месте. Вот так выглядит. Багажник здесь торчит. Здесь зазор большой. И по багажнику здесь есть повреждения. Значит, удар пришелся ему по ходу сюда. Ну, естественно, сюда тоже. Я не знаю, что туда ударилось.